Итак, я буду строить свою выкройку на бумаге. Вы же можете делать построение сразу на ткани. Конечно, если у вас удобная ткань, то есть вот, ткань, с которой легко работать. Если у вас такой же материал типа шелка, типа шифона, ну и что-то подобное, то есть такой тонкий, непослушный материал, то, конечно, лучше делать построение на бумаге, а потом переносить на ткань. Для начала вы определяетесь с длиной вашего блузона. Если он у вас тоже будет длинный, как у меня, то есть у меня ниже бедер буквально там 10-12 сантиметров, я уже точно не помню, то тогда нам необходимо измерить и обхват груди, и обхват бедер. Если вы хотите блузон укороченный до линии бедер, то тогда можно только обхват груди. Если вы измеряете обхват груди, обхват бедер, вы должны определить, что у вас больше. То есть мы должны с вами войти в этот блузон и по груди, и по бедрам. Хотя по бедрам можно не делать такую большую прибавку. А если у меня обхват груди и обхват бедер практически одинаковые, я могу делать ровную линию, боковую. Если у вас допустим, вы прибавляете, делаете прибавку 15-16 сантиметров к обхвату груди, то к обхвату бедер можно сделать меньше. Если у вас бедра, допустим, на 10, на 15 сантиметров больше, чем обхват груди, то вы должны это учитывать. Я сейчас все расскажу. Я уже сложила свою ткань приблизительно вот так на глаз, то есть свою бумагу на глаз в два сложения. Вот он у меня сгиб, и это будет середина спинки. Как я уже сказала, я буду кроить отдельно спинку и полочку. Не помню, говорила уже это или не говорила, но, в общем, сейчас говорю. Буду кроить отдельно спинку и отдельно полочку. То есть по спинке уже буду кроить полочку. Там на полочку нужно будет на полузанос, да, обязательно прибавить. Итак, я уже сложила в два сложения. Теперь смотрите, повторяю, у меня обхват груди больше на 2 сантиметра, чем обхват бедер, поэтому я за основу беру обхват груди. У меня обхват груди, допустим, 100 сантиметров. Сейчас сантиметровую ленту еще найду. Пришла тут на работу вся такая неподготовленная. Итак, я беру свои 100 сантиметров, будет удобно от них отталкиваться, ровная цифра, да? Я беру 100 сантиметров и сразу делю на 4, у меня получается 25. Значит, от среза, от сгиба я откладываю 25 сантиметров, ставлю такую тоненькую, легенькую точку, и теперь я думаю о прибавках, какую свободу я хочу для своего блузона. То есть блузон, он не должен быть в обтяжку, он не должен быть облегающий, даже слегка облегающий, он должен быть свободный. То есть, если мы шьем с вами такой блузон, то мы должны прибавку сделать общую только на свободу, минимум 12 сантиметров. Для своего блузона я прибавку делала 16 сантиметров. И это кроме швов, да, то есть кроме припусков на швы. Значит, 16 сантиметров я делю на 4, и у меня получается 4. Значит, к этой точке я добавляю 4 сантиметра. Не боюсь этой прибавки. Думаю, что больше здесь смысла нет делать. Вот 16 сантиметров это самая максимальная, то есть самая такая нормальная свобода для такого блузона. Итак, у меня получилось 29 сантиметров от сгиба вот сюда, да, 29 сантиметров. Вот здесь можно уже такую пожирней точечку сделать, здесь я немножечко даже ошиблась. Теперь мы с вами определяемся, то есть какая линия у нас будет боковая, прямая или все-таки трапеция. Опять же, смотрите, если мы просто умножаем 29 на 4, да, получаем 116 сантиметров, правильно? И если вы входите с прибавками на свободу по бедрам, то можно ничего не менять. Даже если прибавки к обхвату бедра будет у вас, допустим, 10 сантиметров. Это нормально. То есть вы здесь должны просто проверить. Допустим, у меня, конечно, бедер нет, можно сказать, но, допустим, если у меня обхват груди 100, а обхват бедер, например, 115, то есть я уже сюда не вхожу, мне нужно больше. То есть тогда мы, получается, 115, мы можем прибавить 10 сантиметров, то есть получается 125, и делим на 4. И то, что у нас получилось, мы просто откладываем чуть ниже, откладываем. То есть мы можем даже сейчас вот так определиться с длиной. Я для себя брала, я даже уже вот и не помню, сейчас скажу.
у меня получается 70 сантиметров, да? Вот я сейчас 70 сантиметров вот так откладываю, сразу провожу прямую линию низа, пока прямую, пока временная прямая линия. И по этой линии мы с вами откладываем то, что у вас получилось. То есть к обхвату бедер можно прибавить 10 сантиметров. Но, опять же, я вернусь. Если у вас обхват бедер такой же, как и обхват груди, либо меньше, то тогда вам лучше сделать ровную прямую линию. Не нужно ее заужать, некрасиво будет, сразу говорю. Не нужно ее заужать, а мы просто делаем прямую линию. Поэтому я здесь откладывала 29 сантиметров, так же, как и по груди. Так, соединяю. Надо побольше линеечку взять. Соединяю прямые линии. Сразу, да, мы определились с вами с шириной, с прибавками. Ну и теперь приступаем к горловине. Горловину, как вы можете увидеть, я здесь не делала большую. То есть она у меня здесь средненькая. Но для себя, для своего размера я брала 8 сантиметров. 8 сантиметров от сгиба. Далее по спинке, то есть росток, я опускала на 2, можно на 2,5 сантиметра. Ну, давайте возьмем 2,5. По-моему, я опускала на 2 сантиметра. Ну, не люблю я, когда... Я люблю, когда упирается шея, то есть горловина упирается в шею. Ну, когда по спинке. Когда особенно здесь более-менее открыто. Далее мы с вами измеряем ширину плеч, делим пополам и прибавляем 0,5. Допустим, у меня получается 19,5 сантиметров. Так, от этой точки вниз я откладываю 2,5 сантиметра. Это как бы для всех размеров. При примерке это можно изменить. То есть это минимальный скос плеча. Можно при примерке изменить, если у вас очень покатые плечи. Далее от той же точки, где у нас ширина плеча, деленная на 2 плюс 0,5, вниз я откладываю глубину проймы плюс 5-6 сантиметров. Я откладывала плюс 5. То есть у меня глубина проймы сама по себе 20 сантиметров. Я откладывала 25. Значит, от этой точки вниз я откладываю 25 сантиметров. Для контроля сюда я еще отложу 25, и мне нужно провести, это у меня будет линия груди. По линии груди я измеряю, то есть отмеряю то же расстояние, что и вот здесь по плечу, да, то есть 19,5 сантиметров. Соединяю две эти точки. Теперь мне нужно прорисовать, то есть здесь у меня уже будет прямая линия, плечо. Далее мы с вами прорисовываем пройму таким образом. Ну, то есть тут, понимаете, тут если мы кроим вот так вот, без всяких выкроек, без лекал, без точных каких-то формул, то мы это делаем на глаз. То есть линия должна быть красивой. Во-первых, вот здесь должен быть прямой угол. Обязательно. Вот здесь должен быть прямой угол. Обязательно. Здесь мы уже можем рисовать, как мы хотим. То есть начинаю я, вот она у меня линия проймы, то есть вот это у меня ширина плеча, да, ширина спины по плечу. Но если здесь у меня идет не прямой угол, я его немножечко вот так вот спрямляю. То есть здесь у меня буквально 2 сантиметра, да. И у меня получается, что я выхожу немножечко за пределы вот этой линии, вот этой вот пунктирной линии. Далее я прорисовываю вот здесь, опять же, вот он прямой угол, и я веду вот так вот плавное закругление. У меня получается вот здесь получилось примерно 0,5, я зашла за пределы вот этой пунктирной линии. Ну, это как бы не страшно, это нормально. До 1 сантиметра это нормально. В принципе, спинка у нас построена. Мы можем только сделать закругление. Смотрите, мы можем сделать закругление, как у меня, да? Закругленные края, то есть бока. А можем сделать ровные и здесь разрезик. Вот так будет видно.
Можем сделать вот так ровный, а здесь сделать разрезик. Может быть спинка, допустим, чуть длиннее, тогда получится у нас, ну, понятно, да, перепад длины. Может быть спинка чуть длиннее, может быть чуть полочка короче, а может быть они могут быть и одинаковые. Так что тут уже решать вам, как вы захотите. Ну, что делала я? Я просто по спинке, я поднималась наверх на 10 сантиметров, и просто делала вот такое вот закругление. То есть тоже как бы на глаз. Вот как мне захотелось, так и сделала. Теперь можно вырезать нашу вот эту вот конструкцию. То есть спинка, я уже сказала, у нас готова. Можем вырезать. И сейчас по спинке будем делать полочку. Итак, теперь мы с вами складываем опять же ткань или бумагу в два сложения. Но на 3-4 сантиметра больше, чем полочка, больше, чем спинка. Так, ну, я, по-моему, 5 сантиметров откладывала даже. Так, вот так я сейчас сложу. И скажу, сколько я тут отложила. Я себе, повторяюсь, уже делала 5 сантиметров нахлест. Получается, с каждой стороны по 5 сантиметров. Вы же можете сделать с каждой стороны по 3 сантиметра. Здесь, потому что у нас идет полосочка флизелина или дублерина, для того, чтобы наши кнопочки или наши пуговки потом держались хорошо, да, то есть вот здесь планочку обязательно нужно будет дублировать. То есть у меня 5 сантиметров это вместе со швом. Шов у меня примерно 0,7, ну, грубо говоря, 1 сантиметр, да, 4 сантиметра нахлест. Ну, у меня как бы ширина груди больше, чем ширина спины, достаточно, так, достаточно, да, видно. Поэтому мне нужна эта свобода дополнительная. Кроме того, что у меня еще запас, я застежку сделала буквально, тут у меня получилось 2 сантиметра с одной стороны, 2 с другой стороны, а остальные 3 сантиметра с одной и с другой стороны, это уже да, дополнительную свободу для груди. То есть, если у вас не так ярко выражена грудь, ну, просто измерьте ширину груди, ширину спины, насколько она у вас. Причем ширину груди можно измерить вот так, через высшие точки груди. От подмышки до подмышки, через высшие точки груди. У меня получается 56. Если я измеряю спинку, опять же, от подмышки до подмышки, у меня получается 37. То есть вот какая у меня разница. И это ни на что не влияет, просто вы для себя, да, если у вас такая же большая разница, то вам нужно здесь как бы дополнительно свобода. По 1, по 2 сантиметра, по 3 сантиметра с каждой стороны. Поэтому я беру для себя 5 сантиметров на полузанос. Но на полузанос я делаю 2 сантиметра. Понятно, да? Я думаю, понятно. Много наговорила. Не знаю, надеюсь, что понятно. Вот. И опять же, если у вас не так ярко выраженная грудь, а вот, допустим, как у манекена как бы не сильно разница такая, даже мы сейчас можем измерить от подмышки до подмышки 38, спинка от подмышки до подмышки 33, то есть всего 5 сантиметров. Здесь можно сделать, допустим, по 3 сантиметра, 2-3 сантиметра на полузанос. То есть смотрите сами. Далее. Прикладывая спинку к будущей полочке, я оставляю вот здесь поверху, некоторое расстояние. Какое это расстояние? Мы с вами измеряем, вот у меня как раз поясочек на талии, мы с вами измеряем высоту спинки от плеча до талии, да? Вот так я измеряю. И также измеряю от высшей точки плеча через высшую точку груди до линии талии. Измеряю спинку, измеряю полочку. Разницу делю на 4. То есть, если у меня разница 8 сантиметров, я делю на 4, у меня получается 2 сантиметра. Я откладываю от верхнего среза вниз, и вот к этой точке я прикладываю высшую точку плеча. Вот так. Понятно, да? Теперь я определяю здесь, сколько у меня будет добавлено на полузанос. И делаю так, чтобы было одинаково. Ну вот, допустим, я здесь делаю 4 сантиметра. И здесь у меня должно быть 4 сантиметра. Положу вот так угольник, на всякий случай, чтобы ничего не съехало. Теперь мне нужно обвести. Я обвожу по контуру горловину, плечевую линию. Пока только по контуру, ничего не меняем. Пройму
обводим по контуру, обводим точные линии. Далее низ и боковую линию. Низ мы продляем сразу до сгиба вот этого. Так, убираю спинку. Теперь мне нужно сделать, во-первых, вот здесь, как я себе рисовала горловину. Горловина, кстати, может быть совершенно разной. Вы можете ее сделать просто круглой. Вот эту линию мы сейчас продляем сюда, да, и от этой линии вниз мы можем отложить 8 сантиметров, сделать вот такую вот горловинку, то есть она будет просто кругленькая и чуть вот так вот прикрывать, да, то есть такая более классическая. Мы можем открыться побольше, как вы хотите, то есть если у вас красивое декольте, вы можете вполне открыть себе декольте. Вы можете, смотрите, вы можете не прямо вот здесь вести, а можете вот так открытое, да, сделать декольте, такое кругло-квадратное такое, да, можно сделать V-образное, но вот эти 4 сантиметра на полузанос у вас должны быть ровненько, вот так вот. Это будет застежка. А эта часть, допустим, будет у вас вот такая вот на полузанос, то есть горловина, да. Какая горловина? Мы считаем от вот этой вот, от ростка вниз, допустим, у меня получилось здесь 10,5, ну, у вас может быть там 15, 14, 12, может какая-то другая цифра. Что делала я, сейчас скажу. Вот так я отложила 15 сантиметров вниз. Так. Далее делю пополам. Вот так у меня 21 сантиметр, делю пополам. Отсюда вот так, то есть параллельно верхней линии, да, я откладываю примерно 7-8 сантиметров. Ну, можно 6 сантиметров. Вот так соединяю с высшей точкой плеча. И вот сюда. Кстати, здесь, наверное, я немножко неправильно сказала. Здесь у меня получается, я делала на полузанос 5 сантиметров, ну, в этом случае 4, да, оставляю здесь 3 на полузанос, а вот эта часть будет вот так выглядеть. То есть горловина будет выглядеть вот так. Вот так, вот так и вот так. Я сейчас заклею лишнее, чтобы вас не смущало. Ну, опять же говорю, горловина может быть на ваше усмотрение просто совершенно разная, какую вы хотите. Звездой, треугольную, прямоугольную, хотите на бок, заверните ее вообще, просто как хотите. Вот я решила сделать именно такую. Вот. Далее, то есть с горловиной понятно, да, вот она у меня горловина. Далее, плечевую линию я поднимаю на эти свои 2 сантиметра вот здесь, вот сюда. Здесь я поднимаю наполовину того, что у меня здесь. Я все-таки здесь поднимаю. То есть, если у вас здесь 1 сантиметр, значит, здесь мы поднимаем на 0,5. Если я подняла здесь на 2, значит, здесь я поднимаю на 1 и соединяю уже прямой линией вот эти точки и провожу дальше горловину, да, вот эту вот линию. Вот она. Далее, мне нужно углубить пройму по низу. Ой, пройму по переду. Значит, здесь я опять начинаю, ну, здесь у меня как бы прямой угол. Дальше я иду вот отсюда потихонечку, потихонечку на расширение, прям потихонечку. Я не углубляю ее вниз. И здесь у меня идет ровная линия. И вот там, где начинается скругление, я начинаю вот так вот немножечко расширять. Здесь достаточно мы сделали прибавки, чтобы здесь можно не бояться. Ну, сантиметр, полтора, 1,2 можно здесь углубить. То есть можно не бояться. Вот так вот я углубляю. Далее, смотрите, если вы хотите, чтобы у вас была ровная, то есть одинаковая линия низа и спинка и полочка, тогда вот столько же, сколько вы отложили здесь от высшей точки плеча вниз, вы откладываете от нижней линии вниз. Если я захотела, чтобы у меня был вот такой перепад длины, небольшая разница, да, буквально, вот я сказала, 2-3 сантиметра. Поэтому я оставила эту линию так, как она у меня была по спинке.
То есть я ее не меняла, потому что у нас в любом случае грудь, и на груди немного задерется, несмотря на то, что мы сделали здесь небольшой баланс. Больше я не советую, потому что будет плечевая линия съедет, то есть тут она просто не будет на месте. Вот, и вам будет некомфортно. Поэтому здесь и здесь мы с вами можем добавить по вот это вот, по 1/4 разницы между высотой, длиной спинки до талии и длиной полочки до талии. Только от высшей точки плеча. 7-й шейный позвонок я здесь вообще не трогаю. Если вы хотите, повторюсь, если вы хотите, чтобы была одинаковая эта линия, то мы вот так здесь ведем ровно. Дальше я иду потихонечку, прибавляю 2 сантиметра и сюда выхожу на 2 сантиметра. Эта линия боковая остается неизменной. И вот эта точка тоже остается неизменной. То есть именно отсюда мы начинаем, где у нас заканчивается бочок. Вот так мы прикладываем, да, спинку. Вот он у нас заканчивается бочок, вот он даже. Вот он. И мы начинаем с вами, вот это вот сейчас заклею, каляки-маляки. И отсюда мы с вами начинаем прибавлять потихонечку вот эти 2 сантиметра. Все. Ну, опять же, повторюсь, этого можно не делать, потому что, ну, если вы хотите поиграть с длинными. Вот так я вырезаю. Причем, смотрите, у меня здесь углы острые, а когда я буду сшивать, когда я сшивала, смотрите, я сшивала вот здесь, внутри, у меня вот этот шов внутри, между слоями ткани. Когда я сшивала, я здесь сшивала на оверлоке, и он у меня просто немного так скруглился. Я его еще и сутюжила, чтобы он у меня сильно так не растопыривался, потому что получается вот эта ткань по косой, то есть вот эта линия, вот это тоже немного, она у меня не прямая, тоже немного такая, она идет вот сюда немножко, да, поэтому я сшивала на оверлоке и потом сутюживала. Итак, я длину вырезаю такую, потому что у меня она именно так по моей задумке. Вот она наша полочка. Ну, естественно, полочку мы с вами разрезаем пополам посерединке. Здесь у нас будет полузанос. Все, 2 полочки, 1 спинка, готово. Теперь я складываю в 2 сложения свою бумагу или вы ткань, с чем вы работаете. Но так уже, чтобы к прибавкам, то есть к обхвату руки в самом широком ее месте, мы сделали сразу прибавку, и вот это у нас получится ширина. Смотрите, у меня получается, вот я сейчас даже так сейчас измерю. У меня рукав совершенно ровный, поэтому я измерю по низу. У меня 22 сантиметра, то есть получается 44 сантиметра у меня ширина рукава. Это без припусков на швы. И рука у меня, самое широкое место 31 сантиметр. Вот такая у меня прибавка. Получилось 13 сантиметров, да, получается. Поэтому я сейчас, допустим, измеряю вот так, 44 сантиметра отмеряю. Мало согнула. Так, отмеряю 44 сантиметра. Вот они как раз у меня 44 сантиметра. И что я делаю? Я складываю еще раз пополам. То есть получается, это у меня уже 4 сложения. Вот здесь у меня будет сгиб. Центр рукава вот здесь. Далее я беру спинку. Смотрите, я беру спинку и прикладываю вот так к верхнему срезу. Просто определяю, где у меня будет рукавчик. Где у меня будет заканчиваться окат рукава. Головка рукава. Где у меня будет заканчиваться, да. Далее, смотрите, вот он у меня сгиб. Значит, здесь у меня будет вот эта самая головка. Вот так я делаю скругленную линию. Тут
смотрите, у нас очень свободная пройма, свободная. Здесь, в принципе, не так важно, насколько вы сделаете там широкий или не широкий. Ну, вы должны понимать, да, что у вас узкое плечо, то есть вот здесь вот прям узенькое, или широкое плечо, вы же как бы по себе видите, да. Я делаю уже на глаз, я тут никаких расчетов не делаю. Делаю вот так вот прямо к этому уголочку. А дальше для спинки я делаю небольшую вот такую выемку. И эта линия, она у меня более такая спрямленная. А для полочки я делаю более глубокую. Ну, примерно на 1,5-2 сантиметра делаю глубже. То есть вот эта спинка, вот эта полочка. И я это делаю просто на глаз. А далее уже вниз от верха рукава вниз мы с вами измеряем длину рукава и сколько вы хотите на прибавку. То есть, если вы хотите, чтобы рукавчик у вас до косточки, да, вот так был, вы прибавляете. Да вы просто берете вот так и измеряете, сколько вы хотите. От высшей точки измеряете, сколько вы хотите. Что касается ширины, вот я уже говорила, у меня ширина рукава, прям она остается вот от вот этой части до низа неизменной. Вы можете ее заузить. Ну, я думаю, что это классно. Вы можете по низу сделать манжет. В общем, я сейчас уже не буду портить дальше свою бумагу, вырезать рукавчик. Тут понятно, да, что касается построения блузона. Давайте перейдем к построению брючек. Допустим, вот здесь у меня будет край бумаги. Я почему так разложила, потому что мне сейчас не важно, какая длина у меня будет брюк, да, то есть там понятно, что они будут прямые, там никаких расчетов не нужно делать, поэтому я вот сейчас отрезаю вот так лишние вот эти хвостики бумаги, чтобы мне было удобно кроить. Итак, вы понимаете, да, что нам необходимо, конечно же, мерки для того, чтобы построить наши брючки. Брючки с нуля. Ну, мерок нужно немного, это обязательно по линии бока, от линии талии вниз, желаемая длина. Если вы будете шить так же, как и я, с вот этой вставкой, то тогда у нас основные брючки будут меньше, а подкладка будет больше. Но это вы можете уже поиграть на самой ткани. Брючки мы можем кроить так, как нужно. То есть мы берем с вами желаемую длину, обязательно обхват талии, обхват бедер и высоту сидения. Больше нам ничего не нужно. Вот так мне будет удобно, немножечко изменила положение бумаги. Значит, смотрите, от этой линии мы с вами откладываем 1/20 обхвата бедер. Но, смотрите, у меня, ну, не так ярко выраженный, но есть животик. И я очень не люблю, когда вот здесь что-то собирается. Поэтому я беру плюс 1 сантиметр. То есть обхват бедер, деленное на 20, плюс 1 сантиметр. Если обхват бедер 100 сантиметров, мы делим на 20, получаем 5, плюс 1, получаем 6. Я беру 6 сантиметров. Вы же можете взять ровно 5 сантиметров, и это будет правильно. Кстати, кто-то говорит, что если присутствует животик, то нужно наоборот сюда добавлять. Почему бы и нет? Вы сделаете, допустим, 4 сантиметра, да, то есть 1/20, если у вас есть животик, 1/20 минус 1, а потом при предпримерке вы всегда можете убрать 1-2 сантиметра от вот этой вот средней линии. Всегда можно убрать. Поэтому, ну, я уже себя знаю, поэтому я для себя беру 6 сантиметров. Далее от этой метки, от этих 6 сантиметров я откладываю 1/2 обхвата бедер с прибавками. Тут, опять же, каждый для себя решает, какая прибавка для вас актуальна. Я для своих брючек делала прибавку 12 сантиметров к обхвату бедер. То есть, если у меня обхват бедер 98 сантиметров, я делаю прибавку 12, получаю 110 сантиметров, делю пополам, получаю 55. Значит, от этой точки я откладываю 55.
ставлю метку, и от этой метки я откладываю 1/10 обхвата бедер. Несмотря на то, что здесь я убрала 1 сантиметр, здесь я ничего не добавляю, просто 1/10 обхвата бедер. И то я как бы делаю приблизительно, потому что у меня обхват бедер 98, я беру здесь 10 сантиметров, а здесь 5 плюс 1, да, то есть здесь я округляю. Теперь нам необходимо отмерить высоту сидения. У меня высота сидения 28 сантиметров. И ее я нашла путем измерения. То есть садимся на ровную поверхность и по боковой линии от линии талии вниз до вот этой поверхности мы с вами измеряем. И это высота сидения. У меня высота сидения 28 сантиметров. Да, у меня линия завышена, линия талии завышена. Я уже не раз говорила, что высота спинки у меня 37 сантиметров от высшей точки плеча. 37 сантиметров. Не от 7-го шейного позвонка. Хотя по моему росту от 7-го шейного позвонка до линии талии у меня должно быть 40 сантиметров. Но это как бы для меня вообще никуда. Вот, поэтому лучше делать, то есть находить свои мерки путем измерения, а не с помощью формул. Например, давайте возьмем формулу. Я недавно увидела в каком-то видео, не буду называть, потому что я даже и не помню, то есть как найти высоту сидения. Обхват бедер разделить на 4. Если я свой обхват бедер разделю на 4, у меня получится меньше, чем 25 сантиметров. То есть там 24,7, по-моему, получается. Ну и куда я эти 4 сантиметра дену? То есть у меня съедет как раз вот если тоже, опять же, говорят профессионалы, да, по локтю, локоть сгибаем, и вот она наша линия талии. Вот она. Ну, простите, вот сейчас у меня рукав мешает, если вот она моя линия талии, вот она, да, то я делаю, допустим, здесь выточки, например, приталенный жакетик я себе шью. Я делаю себе вот здесь выточки, вот самое-самое самое широкое место выточки, да, у меня должно быть вот здесь. Ну и что вы думаете, если жакетик приталенный, он у меня поднимется вверх, и вот здесь будет волдырь, или сборка, или волдырь. В любом случае поднимется вверх, потому что, ну, съедет, потому что линия талии у меня высокая. Вот такая я нестандартная. То есть мне стандартные формулы не подходят. Поэтому я советую лучше измерить 3-4 раза, чем какие-то формулы применять. Потому что все мы разные. Еще раз говорю, стандартные формулы не ко всем подходят. Итак, у меня 28 сантиметров высота сидения. Я прибавляю на свободу 2 сантиметра и прибавляю еще 3 сантиметра для того, чтобы мне сделать вот этот вот подгиб на резиночку, да, на пояс. То есть получается, вот они мои 28, и я прибавляю еще 5 сантиметров. 33 сантиметра у меня получается. Значит, 33 сантиметра я чуть-чуть вот так вот подальше для контроля. И провожу через эти точки прямую линию. Линия сидения это у нас будет. Так, мои рукава мне мешают. Я пока делаю пунктирные линии. Далее, вот эти все точки я опускаю вниз. Ну и, конечно, для контроля по линии сидения я их повторяю, эти точки. 6 сантиметров у меня 55 и 10. Соединяю. Кстати, вот эту линию первую, сейчас я ее подвину, чтобы вам было видно. Вот эту линию первую, видно, да? Мы продляем до самого низа. Так. Далее, вот эту линию мы просто соединяем две эти точки. Вот эти линии мы соединяем, то есть вот эти точки соединяем просто. Теперь, тоже зависит от особенностей вашей фигуры, то, что я сейчас делаю. Значит, в любом случае мы с вами по переду опускаем линию талии. В любом случае. Какой бы у вас фигура ни была. Но кому-то нужно опуститься всего на 2 сантиметра, а кому-то на 6.
Мне, моей фигуре, нужно опускаться на 6 сантиметров. Вот такая у меня нестандартная фигура. То есть для меня это просто очень удобно. Даже если опускаюсь на 5 сантиметров, мне хочется все равно здесь как-то поправить и как-то что-то лишнее убрать. Поэтому я опускаю на 6 сантиметров именно по переду. Это у нас передняя половинка. Теперь, смотрите, я соединяю эти 6 сантиметров свои вот сюда, вот к этому уголочку. Так, если я вот так разложу, я думаю, что будет более удобно, да? Вот они мои 6 сантиметров от линии талии вниз. И теперь вот эти 6 сантиметров я соединяю вот сюда. И вот она у нас получается новая линия талии. Теперь, здесь я тоже как бы сильно не заморачивалась. Здесь я сделала просто вот такое вот скругление. Ну сколько здесь? По диагонали 3 сантиметра, да? Можно сделать чуть меньше. 2,5, 2, тоже зависит от вашего размера. Ну вот 2,5. Так, то же самое и по спинке. Я тоже делала это на глаз. Вот прям совершенно на глаз я это делаю. Ну примерно, ну вот у меня 33 сантиметра, да? Вот так вот, примерно к середине вот это вот закругление ведем. Здесь у меня по диагонали 6 сантиметров, даже 5,5. Но вот здесь, от этой линии, я отложу 2,5-3 сантиметра вот сюда по линии талии и соединю, вот уже от этой точки соединю вот сюда. И вот эта линия у нас получится не прямой. То есть вот видите, как она идет? Вот здесь у нас закругление сюда, а здесь она идет вот сюда более так, более закрыто. Вот эта часть, она может остаться на месте. Но, опять же, если у вас животик, то эта часть может идти вот сюда, вот так. И этот 1 сантиметр, который я забрала отсюда, он как раз вот сюда и добавляется. Но это если у вас есть животик. Ну, и это тоже, да, это индивидуально. Здесь можно ничего не делать, если такая большая свобода. Здесь можно ничего не делать, если трикотажные штанишки. То есть вот, ну, такая вот, да, система, можно сказать. Теперь что? Все, наши брючки готовы, мы можем их вырезать. Вниз они идут совершенно прямые. Вот эти линии у нас сойдутся, потому что мы здесь ничего с вами не мудрили. Линии совершенно прямые. Я сейчас даже вырежу и покажу, как это будет выглядеть. То есть мы вырезаем с вами уже вот эту линию по спинке. Так. Вот эту линию по полочке, по передней половинке. Линию талии. И вниз. Вниз совершенно по прямой. И это у нас основные брючки, например, да, допустим. А когда мы с вами будем кроить подкладку, то нам подкладку нужно уменьшить на резинку. То есть я прибавляла на резинку 3 сантиметра. Подкладку я убираю, как раз уменьшаю на 3 сантиметра. То есть мне нужно изменить, даже, наверное, не 3 сантиметра, а 2, 2,5, 2, 2,5, потому что там еще будет шов. Ну вот примерно мы с вами вот так срезаем, и это будет подкладка. Все. Единственное, что подкладку еще на сантиметр-полтора можно укоротить, если вы хотите, чтобы подкладка не была не так, как у меня, да, выглядывает там дополнительный гипюрчик, да, я пришила, а просто хотите брючки на подкладке, подкладку просто уберите на 1-1,5 сантиметра ниже. Все. И это будет ваша подкладка. И построение наше готово.
мы можем вырезать все это из ткани и сшивать. Никаких нюансов нет. Если вы не делаете наложение, так как я делала, да, то есть вы шьете с какой-то одной ткани без каких-то, ну, я имею в виду блузон, без каких-то дополнительных наслоений, то там, в принципе, проблем нет. Единственное, для горловины, конечно, лучше бы вырезать, выкроить вот так, смотрите, от низа, делаем планочку сюда, то есть как бы под борт. Далее делаем сюда. Ну, я считаю, небольшую, здесь не надо большую, как на жакет, да, вот этот вот прям под борт. Маленькую планочку, ну, сантиметра 3-4, даже можно меньше. И, естественно, с этой стороны. Ну, и на спинку небольшую такую обтачку. Все, в принципе, остальное мы все просто сшиваем на верлаке, делаем дополнительную строчку закрепочную, и у нас все готово. Также и брючки. Ну, брючки, конечно, я показала с подкладкой. Я думаю, что как их сшивать, вы сообразите. Ну а на сегодня я с вами прощаюсь. Желаю всем классных идей, классного настроения и теплой весны. Всем пока!